Ну что ж, дамы и господа, всем приветствую, ревизору. В этом ролике мы залетаем в The House Megaways на балике 10 тысяч рублей. Задумка на ролик такова. Надо разными схемками попытаться сделать на балике 100 тысяч рублей и в конце этого ролика сделать 100 прокрутов по 1000 рублей. Надеюсь, у нас все сложится сегодня удачно, максимально мы к этой сумме запланированной приблизимся, ну и сделаем нужное количество спинов. Начнем мы сразу с бонуса All-In. Не знаю, может быть я и зря это делаю, а возможно и нет. Если первый же бонус даст нам, ну хотя бы 300 иксов, будет сверхгодно. Ну и пока бонуска раскручивается, попрошу тебя спуститься под этот ролик, влепить этому видосу огромный жирный лайк, написать какой-нибудь приятненький комментарий, первый пустой. Ну и, братуха, не забывай про колокольчик, потому что ролики на моем канале выходят каждый день. Ну, теперь будут выходить каждый день, это мой второй канал. Взял небольшую паузу, но сейчас ролики будут выходить на регулярной основе, поэтому обязательно оформляй подписку. Ну и первый же бонус вводит нас в минус, из которого нам надо камбэчить. 6200. Хорошо, что последний спин немножечко нас приблизил к окупу, но 3800, 3700 в любом случае у нас улетел. Давай по 100 покрутим, попытаемся бонуску выбить. Так, был первый байт, не доехал, к сожалению. Вот в идеале сейчас выловить бонуску, а лучше сыгровку и сразу после нее бонуску хорошенькую. Так, есть бонус. Отлично, отлично. Надеюсь, это камбэк. Надеюсь, камбэк. Отобьем наш первоначальный балик и выйдем в плюс. Так, вилд на пятом. Давай на четвертое. Вот давай поставим на четвертое. Просто если этот бонус даже не приблизит нас к окупу. Так, неплохой спин. Это фиаско. Хотя подожди. Стоп. Стоп. Хорошо. Стоп. Я даже стопать не буду. Я даже не буду стопать. Это очень хорошо. Это очень хорошо. Доставил нам будку. Поставил на четвертое. Ладно. 38 кэс. 38 кэсов. Еще один максимально годный спин. Так, ну стоп, этот бонус сверхгодный. Хотя начало, согласитесь, было такое себе. Как будто бы эта бонуска будет точно такой же, как и предыдущая, но нет. 52 тысячи. 52 тысячи бонус мы выбили. Так, хорошо. Половина цели на этот ролик у нас уже есть. Стоп, ну мой шок в шоке сейчас, честно говоря. Это очень хорошо. Это прям очень хорошо. Так, брат, ну... Последние два спина хорошо, что закрывали синие собаки. Если бы не синие собаки, такого результата бы не было. 1020, ну, максимум 30 дал бы этот бонус. Ну, 52. Надо немного успокоиться, честно говоря. Ну, я в шоке. Я в шоке. Не знаю, что сказать. Я в шоке. Так, ладно, продолжаем. Продолжаем. Давай, наверное, еще поделаем немного спинов. Было бы идеально сейчас выбить какую-то бонуску. Да, давай 30-ку по этой же ставке сделаем, а вдруг еще бонус доедет и какая-нибудь хорошенькая сыгровка. Это было очень... Давай еще, брат. Давай еще. Есть. Стоп, ну в спинах Мегавейсик играет. И играет очень даже хорошо. И вот последние вот эти вот спины, которые у нас будут, надеюсь, все-таки в количестве 100 штук, надеюсь, также будут годные. И бонус, когда едет, и сыгровки будут какие-то, потому что мы можем по косарику просто все прокрутить, и слот нас полностью сольет. Так, ну сам тот факт, что мы с десятки начинали, это 4-я минута ролик, 5-я уже минута ролика идет, и... Ну уже 60 тысяч на балике, это очень хорошо.
Так, ну и братва, кому интересно, играем на топовом лицензионном проекте Аркада. По моей ссылке в закрепленном комментарии ты получишь 150% к своему первоначальному депозиту, который составляет 550 рубчиков, чтобы получить все эти плюшки, а также 2000 спинов, за которые, я думаю, бонусов 5-6 выбить реально, ну и 1020-30 залутать. Проект лицензионный, никакой верификации не требует, поэтому если я тебя заинтересовал, переходи по моей ссылочке в закрепленном комментарии и получай свои приветственные бонусы. Там же ты найдешь мой телеграм-канал, в котором для тебя я кидаю промо, который ты также можешь активировать и лутануть деньги на свой счетус. Так, ну настроение у меня сверхгодное, потому что большая часть суммы, которую собирался набить в этом ролике, у нас уже есть. 39 тысяч нам не хватает. Я вот надеюсь, что все-таки Мегавейсик сегодня будет снисходителен и поможет нам дойти до нужной суммы и сделать нужное количество спинов. Ну и самое главное, чтобы вот эти спины, которые мы будем делать, были максимально хорошие. Не пустые, с бонусами, с игровками, и в этом случае хороший плюс к концу этого ролика нас ожидает. Ну пока и сейчас есть хороший плюс 50 тысяч, в принципе на этом уже можно остановиться. 50 тысяч сверху мы залутали. Без додепов, без додепов. Просто сверхгодный бонус доехал. Такс. Давай, наверное, все-таки мы на этих спинах немножечко еще подвигаемся. Сделаем еще 50-ку. Потом ставочку повысим, потому что пока смысла покупать бонусы я не вижу. Возможно, они играют. Потому что вот эти бонусы, которые к нам доезжали, они были неплохие. А возможно и нет, и мы просто сейчас весь наш бюджет начнем тратить в бонусы. Бесполезно, по сути. Потому что спинчики неплохо играют. Ну, проверим. Посмотрим, как будет дальше, потому что, условно, это только начало ролика. А у нас уже такой результат, и, мне, честно говоря, не верится. Давно такого не было, чтобы сразу, сходу, такая темка. Надеюсь, еще какая-нибудь сыгровочка хорошенькая подъедет. Хотелось бы увидеть. Вот фулл поляна. Никогда в Мегавейсике ко мне не долетала какая-нибудь фулл полянка через будочки. Да любых, в принципе, символов. Давай еще бонус. Есть. Так, третья бонуска, выбитая в спинах. Или вторая? Третья. Третья, да. 2 икса. Давай обратно четвертая. И давай на пятую. Есть на пятом, короли вальты играют, 3800. Давай вот сюда еще. Так, или так, или так, или так, братик. Но давай все-таки доставим. Давай все-таки доставим 2 спина. Снова амну синеньких собачек по этой ставке, это было бы очень вкусно. Ну нет, уже, ладно. Ну десятка, условно десятка. 100 иксов есть. Но в сумме 68. 22 тысячи нам не хватает до нашей цели. Если ты нас начнешь сейчас сливать, то это будет просто максимально паршивый поступок, потому что, ну, так уже максимально приблизиться к этой цели, если ты сейчас начнешь нас потихонечку сливать, то, ой, будет грустно. Ну, очень будет грустно. Так, давай еще 30-очку. Все-таки еще 30-очку сделаем, потому что вроде как по этой ставке играет, и после этого начнем повышать. Давай, братка. Обязательно, кстати, братва, оформите подписку на этот канал, потому что именно на этом канале скоро будут стримы. Планировал проводить их уже немножечко раньше, но так получилось, что приболел. Отложил это дело на потом. Но сейчас будем врываться по полной, поэтому обязательно оформляйте подписку, дабы не пропустить все самое интересное. А интересного будет много уж в этом, я вас уверяю. Так, не доехал еще одна бонуска. Ну ладно, все, давай повышать. Уже и так кучу спинов сделали по этой ставке. Давай по 165. Почему бы и нет, если сейчас доедет бонуска. Ну вот,
по этой ставке, в принципе, и балик быстрее сливается. Чего бы я не хотел. Просто тенденция пока с самого начала этого видоса идет только на плюс, на рост. Если сейчас она пойдет на спад, то, наверное, будем останавливаться и делать спины. Не хотелось бы, хочется все-таки дойти до сотки. Ну, раз пошла такая возня, брат, ну, может, все-таки сделаем. Ну, или, скорее всего, сейчас попокупаем. Давай несгораемая сумма будет десятка. Ой, что я несу? 50 тысяч рублей. Несгораемая сумма, хотя, ну... Также непонятно. Останавливаться на 50-ке. Нам не хватало 22 тысячи. Сейчас нам не хватает уже... А, подожди, 32 тысячи нам не хватало. Или сколько? Сколько у нас в пике было? Я забыл. 78 у нас же в пике было, правильно? Или нет? Так, есть. Базарь. Базарич. Да еще сыгровку. И дай лучше бонуску. А лучше и сыгровку, и бонуску, братик. Давай. Ну, 3 шанса. Есть. Еще одно. Нет. Хорошо, доехало. Не успели мы начинать покупать. Может быть, это к лучшему. Так, с первого же спина сразу 2 будки. Давай на 4-й, давай на 5-й. Есть на 4-й и на 5-й. На 5-й синих собак, братик. Ну по этой ставке это же будет очень вкусно. Ну вот могли костей закрыть. На 5-й не поставил. Ну вот на последний поставил. Ладно, мопсики, дама. 9700. $76. 24 тысячи. Ну 23,5. Вот раньше бы ты поставил эту будку. Давай правую одну возьмем. Брат, пару линий, пару спинов с хорошими линиями, с хорошими символами, стопами. Это будет очень хорошо. Ставка, конечно, не такая уж большая, но рисковать сильно баликом мне не хочется, дабы сделать большее количество спинов на 3-м, брат. Yes, Синиксом. Закрой. Не закрыл. Не закрыл. Ну ладно, спин хороший, но... Не закрыл. Если бы ты там синих собачек поставил... Пятый. Да, мы даже не окупимся, я уверен, с этого бонуса. Ну, в принципе, не такой уж большой минус. Обидно просто. Ладно, давай потихонечку будем идти на повышение.
Покрутили на повышение. Покрутили на повышение. Байты были. Покрутили на повышение. Еще немного покрутили снова на повышение, только уже на финальное. Больше повышать не хочу. Крутим до 60. Если не долетает ничего по этой ставке, то все. Начинаем крутить по косарю. И это уже будет опасно, потому что 50 кэсов сверху. Ой, стрёмно. Просто десятками наиграла. Прикиньте, если бы синие собаки были. Все, содочка у нас на балике была бы железнобетона. Так, хорошо. Может, все-таки доедет? Не доедет. Окей, стрёмно на самом деле. Вот сейчас иду спины по косарю. Цель была, конечно, сделать сотку, но это очень сложно. Уж извините, с 10 сделать сотку. X10 от первоначального. Ну, максимально приблизили. Сколько там, 20 с копейками тысяч нам не хватало. Ну, все, делаем 60 спинов. Стрёмно. Брат, надеюсь, бонуска доедет. Десять спинов улетело, ничего. Брат. Но я уверен, что мы спинов больше сделаем. Может быть, где-то 70-80. Хотя стоп, потому что 36 тысяч на балике осталось. Алло! Алло, братик. Алло. Стоп. Стоп. К такому раскладу я не был готов. Я думал, может быть, сыгровка какая-то доедет. А как так быстро спины улетели? 10 спинов остается. Есть! Стоп! Есть! Хорошо. Я, честно говоря, начал переживать. 6 спинов у нас оставалось. Ну, 7, ладно, с этим 7. И все, доезжает бонус. Отлично. Если ты, скотобаза, ничего нам сейчас не дашь, то будет просто обидно. Очень обидно. Есть на 5-м вилд. Давай на 4-е. Сюда. Брат! Сюда. Поставь сюда. 3 спина. Сюда. Поставь. Брат, у нас синие собаки бы сейчас играли. Это было бы 1000. Просто 200 наверх. Ты меня режешь без ножа. Ты меня режешь просто без ножа. Вот сюда. Вот сюда. Хорошо. 150. 150 мы с десятки начинали. Алло. Алло. Ну вот. До 150 доделываем наши спины. И заканчиваем этот ролик. Прекраснейший, легендарнейший видос.
ну, понервничать, честно говоря. Меня этот слотик сегодня заставил. Все, 150 тысяч на балике. Я просто мега-супер доволен. Очень доволен. Все, давай будем заканчивать. Все ссылочки на проект в закрепленном комментарии. Обязательно ставь этому видосу лайк и оформляй подписку на канал. Напиши какой-нибудь приятненький комментарий. С тобой был Ревизор. Всем до скорых встреч.